Почему деньги на себя тратить тяжело, а на детей легко? Я купила дочке ложку от Тиффани. Секунды за 1,5 я думала над этим. Я не думала, я купила. Но вот себе iPad, это вообще, это 1,5 года ада и сравнения. Вообще просто так себе что-то купить, это самая сложная для меня задача. Потому что вещи бывают полезные. Если они полезные, то их надо покупать прямо сейчас. Потому что они полезные, они нужные. Вещи бывают там нужные для меня, нужные для работы, нужные для семьи. Вот если они для семьи и для работы, они покупаются вот так. А если они покупаются для меня, это дилемма. Я вот что думаю. Понятное дело, мы сюда можем там уходить в хорошую девочку, в безусловную любовь, блядь, а что мне можно, а что мне нельзя. Но это мы все оставим моему терапевту, пусть веселится с этой хуйней. Мне кажется, что это не исправляется никаким уровнем дохода. Это исправляется исключительно особенностью мышления. И, кстати, еще знаете, что особенно сложно? Например, затык с iPad в том, что он должен был по функционалу дублировать некоторые функции компьютера, которым я пользуюсь, которые бы тоже я хотела заменить. Но он работает. А зачем менять то, что работает? Да? Это пиздец. Вот в этом месте вот такая круговерть всего, просто всего. Можно кайфовать. Так сказать, кто полетит на Мальдивы? Очевидно, мой терапевт.